Неси ведро, кстати, еще с тобой. Ну, пускай кидает на кучу. Пускай кидает, ты с ведра выкинем, мне ведро принеси, я буду наливать. Я ему засниму, как он выйдет. Давай, Леша. Какие саки, не хочу мазаться. Потихоньку. Иди потихоньку, ты знаешь, что будет потихоньку. Я не буду полное ведро наливать, я буду по половинке. Ты от себя отодвинешь и все. Там воняет в доме. Там воняет в моей комнате. Говном. Твоим, что ли, говном? Давай, Леша. Иди. Идем, больной, иди, что лежит за мной. Молча, правильно. Ты что там делаешь? Ты что там делаешь? Ай? Ты что там делаешь? Ай. Он там чуть не упал с этими саками, понимай? Бегал через всю кучу, дебилайт. Давай без лица. Давай без лица. Иди отсюда. Я не вижу ничего. Я сейчас делаю без лица. Тебя он снимай, хоть с лицом, хоть без лица. Ага, мне нахер весь. Вот это он дебил, он бегает с ведром, спотыкнется нахер, в говно пойдет. Так, дальше от себя это вылетает. Давай навозу начинай вывозить. Поем чая. А не, иди ей чаю, уже время скоро за коровами, Леша, пойдет. Ты куда наливаешь? На дороге прям. Ты куда вылил? А ты знаешь, куда он саки выливает? Он саки прям на дорогу вылил. На дорогу вылил прям. Кучи выливаю, где там уже лужа огромная. Прямо здесь, у дороги. Там саки уже скоплены. Прямо у двери. Ну а там что, нельзя вылить, где меньше говна туда? Так, там вообще-то не дорога, не мешает. Не, в голове дорога. Ходи, дебил, там лазит. Прямо тут-то, у двери сыпят. Ты посмотри сначала, потом говори, что слушаешь его. Надо с той стороны на кучу.
Ты куда вылил в сарае? Или ты дебил? Глянь, куда он вылил. Теперь вылил тут, а прям. Еще ближе. Ты слышишь, он налил кучу там, там по всей куче. С разных сторон. А, возьми, пожалуйста, на кучу, будет беситься. Туда дальше, где... Понял, я лью, где надо, я лью всю жизнь. Он сейчас налил в одном месте, сейчас во втором, сейчас до этого в третьем. И все, прямо куча внизу, не наверх. Молодец. Еще раз, да, пойдешь?